Друзья, Здравствуйте, друзья. У нас сегодня вот такой вот небольшой пакетик. Ехал он, сейчас скажу, 20 дней. если смотреть по дате отправки, он ехал вообще 15 дней с Китаем. Значит, написано 40 грамм 50 центов. Стоило это немного дороже. Заказывая когда-то кабеля для телефона вот, светящиеся это немножко другого плана тоже с подсветкой светодиодной давайте мы их сейчас вскроем и сразу проверим на работоспособность стоимость такого кабеля доллар 15 вот такой вот мощненький на взгляд я вот подготовился взял USB зарядная вот такую на USB покупали был у нас обзорчик на нее не обзорчик а распаковка извините вот так вот он вот такая вот такая вот подсветка то есть светится он по краям по центру почти не видно если свет убрать немножко много света я сейчас не уберу вот так вот сделаем давайте посмотрим его на работоспособность вот возьмем телефончик на старенький подключим все пошла зарядочка есть такой вот кабелечек ну, так сказать первая кабеля который я покупал они попроще по исполнению по материалу Здесь такой вот интересный толстый проводочек. Так, что мы уже завязались. Но они более интересные в том плане, что меняют цвет. Этот я посмотрю. Светится просто вот таким вот фиолетовым более цветом. Да? И на этом все. Ну, работает то, что от него нужно, это чтобы он работал зарядка у нас почти заряжен телефон поэтому ничего более не скажу в этом плане может быть если телефон будет совсем разряжен что-то будет происходить ну, хотя я не не уверен в этом светится только контейнер то, то, то вот вот он, диод стоит здесь и соответственно с другой стороны кабеля, с другого конца тоже стоит диод. То есть подсветка идет от края, ну а здесь просто идут провода. Как я понимаю этот вопрос. Ну, в принципе, друзья, все. Больше об этих проводочках сказать ничего не могу. В принципе, пришло все быстро. Продавец нормальный. Отправил. Шло обычным письмом, без треков, без ничего. За такую цену не обязательно отправлять трек. Получил это все дело еще дня три, по-моему, да, три дня назад пришло или четыре, все не было времени. Вот, обзор. Вот наконец я ее открыл. Даже не так, чтобы снять распаковку для того, чтобы посмотреть, что оно действительно работает, потому что прощупал, сразу понятно было, что кабеля, и здесь написано, что USB LED кабель внутреннее слово не прочитаю ну в принципе для того чтобы подтвердить по получение товара я не люблю тянуть с подтверждением по получении. если пришло значит надо подтвердить, чтобы человеку пошли деньги. Продавец хороший, довольно-таки быстро отправил. Все пришло в надлежащем виде, все соответствует заявленному. И поэтому сейчас отправлю продавцу деньги, то есть подтверждение получения ему автоматически отдадут заплаченные деньги. Все, друзья. Большое спасибо за внимание. До следующих встреч. Всем удачи.